Я тебе что хошь достану, хошь подкованную вошь. Вошь оно, конечно, что ж. Вошь оно не неплохо тож, но на ян ты насекомый далеко не уплывешь. Раздобудь мне лучше флот, али лодку, али плот, раз уж ты такой искусный в этом деле полиглот. Нам с тобой часам к пяти надо быть уже в пути, потому как нас в России заждались уже, поди. А царь меж тем не теряет времени, принимает посла людоедского племени. Лондон и Париж смазали лыжи, царю остались послы пожиже. Царь перед послом так и скачет козлом, мол, вот тебе дочка, бери ее и точка. Знать, дела уж совсем худые, раз дошло до такой беды. Ну да ладно, бывает и хуже, лишь бы девка была при муже. Царь, добрый день, веселый час, рады видеть вас у нас. Very good, салам алейкум, бонасара, вас издас. Кто вы родом, сколь вам лет? Вы женаты или нет? Не хотите ли с нашей фройлен покалякать, тет-а-тет? Нянька, перед кем ты, старый бес, тут разводишь политес? Твой посол, я извиняюсь, третий день как с пальмы слез. Будь наем хотя бы картуз, не такой бы был конфуз. А наем же из одежи ничего, помимо бус. Царь, ты шпионка, это факт. Что не брякнешь, все не в такт. Ты ж со всею за границей мне порушила контакт. Я годами жду гонцов, а она их из сенцов. За кого ж тогда царевну отдавать в конце концов? Нянька, ты взгляни ему в лицо. Уши врозь, носу кольцо. Да и кожа вся рябая, как кукушкино яйцо. Даже я, чего скрывать, не легла бы с ним в кровать. Так неужто нашу девку за такого отдавать? Царь, коли шансы на нуле, ищут злато и в зале. Девка тоже, в смысле рожей, далеко не крем-бруле. Ей сойдет теперь любой, хаш горбатый, хаш рябой. Потому как и рябые к нам не ломятся гурьбой. Нянька, так ведь он из диких мест. О, смотри, чего он ест. Помнишь вазу и стопазу? Слопал ирод, вот тебе крест. Кабы он просил злодея лососины до груздей, так ведь жрет, чего попало, от фарфору до гвоздей. Царь, что не просит он в гостях, все неси ему в горстях. Чай у нас нехватки нету, ни в фарфоре, ни в гвоздях. Коль лосось ему прийти, пусть он жрет, чего хотит. Ты подсунь ему на пробу колчедан и апатит. Нянька, да послы им дай хашьят, на халяву все съедят. Может, он и безопасен, но пущай за ним следят. Ты скажи ему, как тесть, жри, мол, все, но знай, мол, честь, потому как он в запале и супругу может съесть. Царевна, чтоб с таким да выйти в свет, ну уж, дудки, ну уж нет. Он и так-то неказистый, так и шо и людоед. Да пущай он троглодит, всю меня озолотит. Никакой ответной страсти он во мне не возбудит. Царь, ты посла-то отзови, да побудь с ним визави. А обтерпись симоненько, там дойдете до любви. Если энто троглодит, твою внешность разглядит, он навеки потеряет к людоедству аппетит. Год прошел, другой идет. Воротился домой Федот. А дома-то и нет, торчит один скелет. Балки да стропила, да кругом крапива, а под карнизом комочком сизым свернулась птица, лесная голубица. Федот, ну-ка, женушка, давай, стол для мужа накрывай. Доставай-ка из духовки порумяньше каравай, наливай ядреных щей, пожирней да погущей. Я Кощея стал тощея от заморских овощей. В цельном доме никого, кроме ветра одного. Подозрительное дело, не случилось ли чего? Голубица превращается в Марусь. Голубица. С возвращением, Федот, долго ж длился твой поход. Знать, забыл свою Марусь, что не ехал цельный год. За границей-то поди развлечений пруд пруди. Приглядел, небось, подружку, да пригрелся на груди. Федот. Повидал я белый свет, Жозефин и Генриет, но таких, как ты, красавиц, среди их Маруся нет.
А ходил я за моря, хоши долго, да не зря. Сполнил все-таки задание хитроумного царя. Марусь, кабы ведал ты, Федот, на кого ты тратишь пот, так и шагу бы не сделал от родимых-то ворот. Ты уехал, он срамной стал ухаживать за мной, уговаривал охальник стать я войною женой. Федот, да неужто? Ах, злодей! Вот и верь теперь в людей, вот и стой за честь мундира, вот за службу и родей. Ну да ладно, я ему растолкую, что к чему. Я его до самых пяток распишу под хохлому. Хватит делать дураков из российских мужиков. Мне терять теперь нечего, кроме собственных оков. Осерчал Федот, созвал честной народ. Решили соседей пособить Феде. Фрол взял кол, Устин взял дрын, Игнат взял ухват, Егор взял топор. И все за Федотом к царевым воротам, а навстречу им генерал, черт бы его подрал. Подскочил бочком, поводил зрачком, произвел догляд и к царю на доклад. Генерал, там собрался у ворот, ян-то как его, народ. В общем, дело принимает социальный оборот, а всему виной Федот, ян-то он мутит народ, подбивает население, учинить переворот. Царь, ну а ты у нас на кой? С острой саблей такой. Мы ж зато тебе и держим, чтоб берег царев покой. А после дождя в четверг дам еще медальку сверх. Только ты уж постарайся, чтоб народ меня не сверх. Генерал, ишь, медаль, большая честь. У меня своих не счесть. Весь обвешанный, как елка, на спине и то их шесть. Охранять тебе от бед мне теперь резону нет. Ты за собственную подлость сам должен держать ответ. Дурил и издурил, а как заговорил? Хошь излиться царя, попробуй вдать. Не такое время, чтобы бить в темя. Вышел царь на крыльцо, сделал строгое лицо, а на площади народу вся Россия на лицо. Царь, ян-то как же вашу мать, извиняюсь, понимать? Вы ж не Франция какая, чтобы смуту подымать. Кто хотит на Колыму, выходи по одному. Там у вас момент наступить, просветление в уму.